Всем привет, это Эффект Призм. И это второе видео на тему «Как это сделать в DaVinci». Для сегодняшнего выпуска я выбрал наиболее интересные вопросы из комментариев, которые вы мне писали, и добавил парочку лайфхаков от себя. Ну что ж, друзья, давайте начнем. Итак, чтобы включить отображение на двух мониторах, вам необходимо раскрыть меню Workspace, выбрать Dual Screen и выбрать On. В этом же подменю вы можете выбрать Full Screen Timeline для того, чтобы раскрыть таймлайн на весь монитор. Выглядеть это будет все следующим образом, причем отображение на двух мониторах будет касаться практически всех вкладок, за исключением некоторых, потому что некоторые вкладки не то чтобы не поддерживают два экрана, просто в этом нету смысла, например, на вкладке Deliver. Ну что же, давайте двигаться дальше. Иногда случается так, что у вас очень большой проект во Fusion, например, вот такой. Возможно, это не самый большой проект, который вы видели, но тем не менее здесь очень много нод, и запутаться в них не очень сложно. И в таких случаях становится задача, чтобы как-то эти ноды сгруппировать для экономии места или для какой-то логической их сортировки. И мне на данный момент известно два способа, как можно ноды упорядочить, помимо просто их логичного расположения на рабочей области. Итак, давайте рассмотрим первый из них. Вот у меня есть некоторый блок, который выполняет определенную какую-то логически законченную функцию. И я хотел бы эти ноды сгруппировать. Что можно сделать? Во-первых, нажмите где-то в пустой области рабочего пространства, нажмите Shift пробел и введите Underlay. И у вас появляется вот такая штука. Пока что она не выполняет никакой функции, но давайте ее растянем так, чтобы она накрыла собой те ноды, которые необходимо. Вот так. И теперь, если вы потянете Underlay, только давайте сначала уберем с него выделение, вот так. И теперь потянете Underlay, у вас будут тянуться за ним все ноды, которые находятся внутри него. Кроме того, его можно переименовать. Выделяем Underlay, нажимаем F2 и вводим, например, Motolayer, пускай будет. И нажимаем ОК. И тут есть нюанс. Дальше он будет предлагать переименовать все ноды, которые входят вот в эту область. Это не очень удобно, но почему-то в DaVinci сделано так. Мне кажется, это баг. Возможно, в будущих версиях это исправят. Ну, здесь можно просто нажать Cancel. Тут нод не так много, поэтому клацать придется не очень долго, к счастью. Теперь, если вы хотите вынять эти ноды из Underlay, самый простой способ это этот Underlay просто уменьшить так, чтобы он больше не покрывал собой ноды, и теперь он свободен. Если вам необходимо его удалить, нажимаете клавишу Backspace. Второй способ для того, чтобы сгруппировать ноды. Выделяем те ноды, которые мы хотим сгруппировать, и нажимаем комбинацию клавиш Ctrl-G. Вот так. Либо же, я сейчас отменю, выделяем, нажимаем правой кнопкой по любой из выделенных нод и выбираем Group. И здесь вы можете видеть быстрое сочетание клавиш. И они группируются, можно сказать, в одну ноду. Для того, чтобы ее увидеть, точнее, чтобы раскрыть эту группу, вам нужно просто два раза нажать по этой группе. И она у вас раскроется, кстати, в Underlay. И вы здесь сможете увидеть все ноды, которые у вас тут скрыты. И также вы можете через инспектор с ними работать по одной. Ну и также, если вы нажмете F2, вы сможете переименовать эту группу. И уже в данном случае при переименовании группы DaVinci не будет вам предлагать переименовать все ноды. Ну давайте опять же назовем Motolayer. И все. Вот теперь группа называется Motolayer. Давайте двигаться дальше.
Вообще я уже об этом рассказывал в одном из своих видео про трекинг, но на случай, если вы пропустили, давайте расскажу еще раз. Допустим, у нас есть вот такой футаж, где машины двигаются по некоторому мосту, и у нас есть уже нода трекер, которая оттречила вот эту машинку и вот эту. Ну, нам, в принципе, в данном случае хватит одной. И поэтому давайте трекер 2 отключим, чтобы он просто не мешал нам. И, допустим, мы хотим вот эту машину, ну, допустим, заблюрить. Хотя абсолютно неважно, какой эффект вы здесь будете применять. Просто блюр самый простой и понятный в данном случае. Вот мы добавляем ноду блюр, да. Если мы будем ее выкручивать вверх, то у нас заблюрится, в общем-то, весь футаж, но нам это не нужно, мы хотим заблюрить только машинку. Мы берем маску, подключаем ее к ноде блюр. Давайте сделаем ее поменьше. Вот так. Где-то, я думаю, хватит, чтобы покрыть машинку. И теперь нам нужно, чтобы маска двигалась за машинкой. Самый простой способ это сделать, это при выделенной маске нажимаем правой кнопкой по параметру центр в инспекторе. Connect to Tracker 1 Pass Position. И теперь у нас, смотрите, давайте подкрутим блюр посильнее. Видите, у нас заблюрилась вот эта область, где машина. И если мы проиграем футаж, маска будет следовать, давайте ее даже выделим, чтобы было понятно. Маска будет следовать за машинкой по пути трекера, который уже был построен до этого. Как тречить, я думаю, вы уже знаете. Если не знаете, у меня на канале есть даже несколько видео на эту тему. Ну что же, давайте двигаться дальше. Я думаю, у вас неоднократно бывала такая ситуация, когда у вас есть какая-то суперсложная Fusion композиция. Ну, не вот такая, как у меня сейчас здесь, но тем не менее какая-то сложная композиция. Вы долго дожидались, пока она закэшируется, там, допустим, минут 10, 15, 20. Вот, для того, чтобы посмотреть ее с нормальной частотой кадров в секунду. Вот у вас уже полосочка кэша, наконец, синего цвета, вы просмотрели, все круто. Переходите на вкладочку рендер, ну, допустим, ставим вход и выход здесь. И вот вам надо отрендерить только вот эту Fusion композицию. Вы добавляете ее в очередь, нажимаете рендер, и она начинает просчитываться заново. И вы думаете, ну она же закэшировалась, почему так происходит? А происходит это потому, что DaVinci так устроен. Но в DaVinci есть функция, которая позволяет взять данные для финального рендера из кэша. И находится она здесь. Прокручиваете вот эту область ниже, выбираете Advanced Settings, прокручиваете и ставите галочку Use Render Cached Images. И тогда у вас закэшированная Fusion композиция будет рендериться примерно с той же скоростью, как если бы это было просто какое-то обычное видео, в которое вы вообще не вносили никаких изменений. Но здесь нужно быть внимательными, потому что формат кэша, он не обязательно по умолчанию будет, ну, каким-то супер классным. Поэтому открываете настройки, и вот здесь есть в разделе Master Settings, прокрутите немного вниз, и вы увидите Render Cache формат. У меня стоит DNxHR HQX. Это достаточно хороший формат, который можно, в общем-то, дальше выпускать в продакшн. Если вы знаете другой формат, который вам нужен, то вы можете выбрать, в общем-то, любой другой. Но DNxHR LB, SQ, HQ, мне кажется, они будут недостаточны в данном случае. Ну что ж, с этим покончили, давайте дальше. Наверняка у вас была такая ситуация, когда вы открыли пустой проект, создали, например, таймлинию какую-то, пусть все будет по умолчанию, у вас просто таймлиния и больше ничего нету, и вы на энтузиазме сразу залетаете во Fusion
начинаете тут что-то делать, там добавлять бэкграунд, сразу же media out нода создалась, ну и там наворотили каких-то эффектов, того сего. А потом вспоминаете, что Fusion композицию-то вы не создали, а работы уже проделали много, и что же будет? А на самом деле ничего страшного не случится, потому что когда вы просто на пустой таймлинии переходите во Fusion, Fusion композиция уже создается автоматически. То есть если мы вернемся на вкладку Edit, то видите, у нас уже есть Fusion композиция стандартной длины 5 секунд. Поэтому если вдруг так получилось, что вы зашли во Fusion, не волнуйтесь, Fusion композиция на месте. Если вам недостаточно 5 секунд, то просто растяните ее или сделайте меньше, если вам нужна меньше. Давайте двигаться дальше. В одном из своих видео я показывал, как можно распылить какой-нибудь логотип или видео, неважно, на частицы. И вначале сказал, что мы же не будем делать вот такой скучный эффект, а сделаем нечто поинтереснее. И много кто в комментариях мне написал, а как же сделать все-таки тот самый скучный эффект? Показываю. В первую очередь давайте возьмем ноду background, возьмем какой-то логотип, который мы будем распылять на частицы. Логотип мы подключим к ноде PImageEmitter. Сразу же, если у вас не супер мощный комп, в параметрах X-Density, Y-Density поставьте, в идеале 0,1 для начала, чтобы вообще посмотреть, что получается. Но я поставлю 0,5. Мне, в принципе, процессор позволяет с такой плотностью частиц работать. Дальше в Style я выберу Blob. Это то же самое, что Point, но можно еще и менять размер. И размер где-то 0,7, я думаю, для начала будет достаточно. Дальше к PImageEmitter подключаем сразу же P-Render. После логотипа давайте подключим ноду Transform, для того, чтобы уменьшить размер, вы сейчас поймете зачем. И давайте P-Render выведем в правый вьювер. Сейчас у нас это добро в 3D, нам это не надо, переключаемся в 2D и имеем вот такую штуку. Теперь давайте в трансформе все это уменьшим, для того, чтобы логотип хотя бы целиком помещался в кадр. Все это можно наложить на бэкграунд, чтобы было интереснее, и, допустим, как-то бэкграунд покрасить. Давайте мердж выведем, пока черный фон. Можно выбрать любой другой, который вам нравится, например, какой-нибудь такой оранжевый. Допустим, неважно. Если логотип такой бледноватый, можно либо увеличить размер частиц, либо увеличить их плотность. Размер частиц на производительность не повлияет, поэтому рекомендую все-таки поиграться с ним для начала. Сделаем единичку. Вот так уже гораздо интереснее. И для того, чтобы у нас разлетелся на частицы наш логотип, нам необходимо после ноды PImageEmitter обязательно все ноды, которые делают какие-то манипуляции с частицами, подключать между генератором частиц и P-рендером. После P-рендера смысла нету, и перед генератором тоже. Поэтому добавляем после генератора. P-Turbulence. Это нода, которая делает вот такие закручивания для частиц. Об этой ноде я тоже не единожды рассказывал. У меня есть, по-моему, целых 2 больших видео о работе с частицами. Если не смотрели, рекомендую посмотреть. И здесь нам понадобится 2 параметра X-Straight и Y-Straight. Можно еще Density, это их кучность. И пока оставим по умолчанию. Если вам будет интересно и вы захотите это повторить, то можете с этим параметром также поиграться. Я сделаю так, чтобы по ширине растягивалось сильно, а по вертикали не особо. И давайте проиграем с самого начала. И у нас получается вот такая штука. Если частиц маловато, именно количество частиц регулируется как раз таки в PImageEmitter во вкладке Controls. Это X and Y Density. У меня стоит 0,5. Можно поставить 1. Допустим, это будет прям достаточно классно смотреться, но компьютер нагружает
ну, прям сильно. У меня Ryzen 9, и он, ну, в лайфтайме не воспроизводит с частотой 25 кадров в секунду. Он подтормаживает. Ну что ж, я думаю, с этим понятно. Давайте двигаться дальше. Если вы относительно давно смотрите мой канал, то, думаю, помните видео, где мы создавали вот такой переход. Давайте я его накину. Для начала надо подрезать немножко видео. Вот так. Давайте закинем переход. Сделаем его подлиннее, чтобы было понятно, что происходит. И переход выглядит следующим образом. Ну, на самом деле это просто как вариант. Вообще не важно, какой переход, как он выглядит, что именно он делает. Обратите внимание, что это мой кастомный переход, который я сделал сам. И вот у него появилась здесь иконка, так же, как и у всех других переходов, как видите. Вопрос, как добавить вот такую иконку? На самом деле все достаточно просто. Для того, чтобы вот так же картинка отображалась у перехода в панели эффектов, вам необходимо зайти вот в такую папку. Это для Windows. C-Users, имя вашего юзера, AppData, Roaming, Blackmagic Design, DaVinci Resolve, Support, Fusion, Templates, Edit Transitions. В общем, я путь постараюсь не забыть выложить в описание. И в этой папке, вот смотрите, есть 3D слайд, так называется сам переход. И с точно таким же именем я кладу PNG-шку. Вот так она выглядит. Я ее просто нарисовал в каком-то редакторе. И, в общем-то, все, эта PNG-шка подхватывается. В данном случае у меня разрешение этой PNG, по-моему, 128 на 128 пикселей, если я не ошибаюсь. Давайте перепроверим на всякий случай. 128 на 72 пикселя, для того, чтобы была прямоугольная. Ну, в общем-то, и все. И даже не нужно перезапускать DaVinci, просто кладете эту картинку в ту же папку, где и сохранен ваш переход, и, в общем-то, картинка будет отображаться. Мне кажется, все достаточно просто. Ну что же, давайте двигаться дальше. Допустим, у вас есть некоторый монтаж. Допустим, девушка танцует под музыку. И вы наверняка замечали, что когда перетаскиваешь playhead, получается вот такой неприятный звук, скажем так. А на самом деле, если вам это не мешает, то и ничего страшного. А если вам это мешает, то эта штука очень легко отключается. Переходите в меню Timeline и убираете галочку Audio Scrubbing, либо же нажимаете Shift-S. И все, теперь при перетаскивании плейхеда у вас, в общем-то, отключается воспроизведение звука. Звук воспроизводится только если вы включаете воспроизведение на пробел, либо на play. Вот так, друзья. Ну что ж, поехали дальше. Ну и последний ответ на вопрос на сегодня. У меня спрашивали, как сделать какие-то простейшие отражения. Так вот, показываю. Берем простую, пустую Fusion композицию, переходим во Fusion, откроем Media Pool и возьмем отсюда вот такое видео. Просто девушка на зеленом фоне. Ну и возьмем просто какую-то рандомную комнату. И давайте с этим поработаем. Во-первых, давайте откеем девушку. Для этого воспользуемся нодой DeltaKeyer. Выведем ее в левый вьювер. Укажем фон. Вот так. Я тут больше ничего настраивать не буду. Этого вполне достаточно. Главное, чтобы было понятна суть. Дальше. Давайте выход ноды DeltaKeyer подтянем к выходу ноды MediaIn 2, там, где у нас картинка с комнатой. И выведем это в правый вьювер. Теперь просто, чтобы было немножко лучше, давайте выровняем размеры девушки. Добавим ноду Transform после DeltaKeyer. И сделаем ее немного поменьше, так, чтобы просто это смотрелось
но как-то более гармонично. Ну, пусть будет примерно вот так. Дальше. Берем еще одну ноду Merge и добавляем ее после ноды Merge 1. И выход ноды Merge 1 подключаем в желтый вход, то есть в background, в задний план ноды Merge 2. Потом берем ноду Transform и выход вот этого трансформа подключаем в желтый вход Transform 2. А вот это подключаем в зеленый вход ноды Merge 2. И ноду Merge 2 выводим в правый вьювер. Пока никаких изменений. Теперь отражение у нас будет формироваться по сути вот в этой ноде Transform. Для того, чтобы его создать, просто делаем вертикальное отражение. И теперь по оси Y его сдвигаем где-то вот сюда, чтобы, скажем так, обувь девушки касалась. Примерно вот так. Теперь, сейчас это смотрится немного странно, поэтому давайте немножко доработаем то, что у нас есть. Теперь нужно сделать так, чтобы отражение верхней части было максимально четким, а к низу оно как бы растворялось. Для этого берем ноду Background, это у нас будет маска, выбираем здесь градиент, выводим ее в левый вьювер, чтобы настроить. Я закрою медиапул, чтобы он не мешал. И делаем так, чтобы белый цвет у нас был вверху, а черный внизу. Вот так. И вместо черного цвета сделаем альфу. Вот так. И теперь получается, что у нас белый цвет это непрозрачное, а вместо черного у нас в целом прозрачность. Где-то вот так ее настроим, примерно по плавности градиента. И теперь давайте подключим ее в вход маски ноды Merge 2. Девушка исчезла. Ничего страшного. После ноды Background давайте подключим ноду Transform. Так будет немножко проще. И по оси Y давайте отрегулируем. Видите, у нас девушка проявилась. И в общем-то все. Да, такой пол в реальности, возможно, не даст вот прям такого отражения. Но представим, что это кафель. И я сделал его достаточно четким для того, чтобы это просто было наглядно. И теперь давайте проиграем Fusion композицию. И у нас, видите, получается вот такая штука. В общем-то, тут можно все это доработать. Можно, например, в ноде Merge 2 через Settings убрать Blend, сделать его еще более таким тусклым. И вот сейчас оно смотрится, практически даже натурально. Вот и все. Ничего совершенно сложного здесь нету. Ну что ж, друзья, это был последний блок в этом видео на сегодня. Я надеюсь, вам было полезно и интересно. Большое спасибо, что посмотрели. Всем пока.